За 6 часов сна у него было 599 остановок дыхания во сне, то есть классические 600 остановок дыхания во сне за ночь. 96 остановок в час, то есть из 60 минут человек не дышал минут 70-80. Кислород у него падал до 56%. Благо то, что этот человек молодой, соответственно, он пока с этим делом справляется, он пока не уехал на скорой помощи в ночное время с инсультом и инфарктом. То есть этот молодой человек живет в гипоксическом состоянии в течение всего времени, которое он существует.